Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshti Pati Bande Guru Padad Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda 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 Bande Radhika Charana Dayam Gopijano Samayuktam Bindavanam Manoharam Vancha Kalpataru Vashyake Pasindu Bhavach Patitanang Pavone Bhavashnavibhyo Namo Namaha Mukankaroti Vachalang Pangung Lang Haitigirim Yat ki patam hang bandi parama nandamadavam Brinda vaitu siddhe bhai piyavai kesava sacha Snabhakti pade devi satta vattvai namo namaha Narayana namaskritta narunca iva narottamam Deving saraswating vyasam tato jayo mudira Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagodvaruna Deyam Sada Paribhavagna Bhavishtaduham Tirthas Padam Siva Virunchanutam Saranyam Bhittatiham Panutopal Bhavad Diputam Bande Mahapurushate Charuna Arvindam Yat Pada Pallavana Kachanda Manichataya Vispurji Tokimapigavadushivadarshi Purunanuragara Sasagara Saramurti Saradhikamai Kada Kipankas Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Shivadvaita Gadam Dharasivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Ajanulammita bhujau kanuka bodhatu Sankirtanai kapitaro kamala yataksho Visham varo dijavaro yugadharma palo Bande jagat priya karo karuna bhataru Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibba Rupam Bhuktin Cha Muktin Cha Dada Sinitam Bhavanurupe nasada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tobam bhagam Narayano priyamanango madapuharam Varanasi purapati bhajavi shanatham Bhagisha jusho badane Lakshmir Yashacha Vakshasi Jasyasti De Sambhir Tvam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Jasyasti
Jasyasti bhaktir bhagavati akinchana sarabhaguna istatro shama sati sura haru abhakta shakuto mahadguna manoratena asato dhavato vai Jasyasti bhaktir bhagavati akinchana sarabhaguna istatro shama sati sura haru abhakta shakuto mahadguna manoratena asato dhavato vai Гаудия Гоштхипати, Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада, Парамамса Джагадгуру сказал, когда наши желания, наши мысли, наше настроение совпадет с мыслями, настроением и желаниями Бхагавана, тогда мы станем поистине счастливыми. Гаудия Гоштхипати, Шишила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада, сказал, когда наш центр совпадет с центром Гуру Вайшнавов и Бхагавана, тогда только в том случае мы получим удовлетворение в истинном смысле. Многие преданные, так называемые преданные, они задавали следующий вопрос Прабхупаде. «Ты нам всегда говоришь, не ходите туда, не ходите сюда, а куда мы можем пойти?» Куда мы можем пойти? И Прабхупада ответил, хорошо, вы можете ходить туда, где, по крайней мере, не воспеваются намапарадхи. Поддерживайте такой стандарт, слушайте харикату от того, кто не совершает намапарадху, по крайней мере. Не должно быть намапарад. То есть я могу позволить вам слушать харикатху того, кто произносит намабас, ну или там, где воспевается намабас. Потому что, когда вы будете слушать намабас, у вас не будет негативных последствий. Если вы будете воспевать святые имена чисто, то вы получите максимальное благо, истинное благо. Но если вы будете воспевать намабас, то вы можете освободиться от материальных уз, самсары, мукти. При помощи намабаса можно освободиться от майи. И многие преданные задавали этот вопрос Прабхупаде. Куда мы можем ходить? Где мы, что мы можем слушать? Прабхупада ответил, у меня нет личных интересов, я вам просто даю такой совет. Если вы сможете руководствоваться этим принципом, тогда вы не пойдете. Но если вы будете слушать намапарадху, тогда вы пойдете. Намапарад значит, что вы будете получать негативный результат. Большинство... Многие преданные, они приходили к моему гуру Падме, и они очень часто говорили так следующее. Мы очень много всему следуем, мы делаем столько всяких, совершаем много всяких разных практик. Мы купаемся, примываем омовение в Ганге, мы воспеваем святые имена, мы следуем Экадаши, мы приняли прибежище у гуру, мы совершаем анник, то есть поем дикша-мантры. Мы совершаем парикраму, но мы не чувствуем никакого результата. И в чем причина? И Гурупад Падма, он отвечал таким образом, «Хорошо, да, вы делаете столько всего, это правда, но вы не задумываетесь о том, что вы делаете неправильно, что вы делаете плохого». То есть внешне вы совершаете много преданного служения, но вы не задумываетесь, сколько оскорблений вы совершаете даме, нами, вайшнавов, оскорблений. Мы даже совершаем оскорбления по отношению к прасаду. О, сегодня мне прасад не нравится, а когда прасад вкусный, окей, дай мне побольше прасада. Это оскорбительно по отношению к прасаду, потому что прасад — это прасад. Таким образом, мы совершаем вайшнава апарадхи, нама апарадхи, дама апарадхи. Мы постоянно совершаем апарадхи. Вот почему мы получаем негативный результат. Когда дети играют в такую настольную игру, я не знаю, в ваших странах существует такая игра. Есть вот эта вот настольная игра, и дети садятся, и они кидают кубики, и в каждом кубике там до шести цифр.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 точек с каждой стороны, точки нарисованы. И в соответствии с номером, который выходит, они продвигаются вперед. А если... И там всякие разные есть значения, что можно даже назад отодвинуться. Можно получить бонус, можно зайти на лестницу и подняться вверх. Но если вы попадете на лицо змеи, то, ну, в пасть змеи, то вы упадете вниз. То есть такие правила настольной игры. Точно так же мы двигаемся вперед, мы совершаем какой-то прогресс, но мы не задумываемся о том, сколько оскорблений мы совершаем. Мы не делаем эти расчеты. То есть мы двигаемся вперед, а потом мы падаем, двигаемся назад. В современное время есть экзамены. То есть существуют такие экзамены, на которых, например, 100 вопросов, и каждый вопрос он может дать один пункт, один балл. А если вы ответите неправильно, то вы получите минус один балл. То есть плюс один вы получите, если вы дадите правильный ответ. А если вы дадите ошибочный ответ, то вы будете наказаны и получите минус один балл. И предположим, на этом экзамене вы ответили правильно на 50 вопросов. Вы дали правильный ответ на 50 вопросов, а на другие 50 вопросов вы ответили неправильно, поэтому 50 минус 50 равно нулю. И вот это и происходит. А иначе мы настолько бы продвинулись вперед в баджане, но этого не происходит. Мы что-то делаем, мы совершаем апарадхи. Таким образом, мы двигаемся назад. Я начал сегодня с этой шлоки, с Бхагаватом. Я Шастри Бхакти Бхагаватья Кинчана. Те, кто обладают Акинчана Бхакти, не Скинчана Бхакти, кто обладает чистым Бхакти, определение Бхакти, оно применяется в этом случае. Анявиласта шуням, гьяна кармади, анавритам, анукулена, кришнанусиланам бхакти рутамам. Когда кто-то обладает таким бхакти, акинчана бхакти, не скинчана бхакти, тогда у этой личности эта личность украшена всеми трансцендентными качествами. Сураха буквальное значение — это полубоги, но здесь имеется в виду великие саду, гуру и вайшнавы, дивья сури, трансцендентные личности, те, кто дают нам наставления. Некоторые преданные, они получили полную милость Гуру Варги, они чувствуют, что Гуру Варга дает им наставления. Шрила Вана Госвами Мараш, Госвами Мараш, они когда уехали проповедовать за границу, они находились очень далеко от Индии. Тем не менее, они были всегда вдохновлены Прабхупадой. Автоматически. И они знали, что делать, как поступить, как не поступать, что сказать сегодня, что сказать завтра, на какую тему говорить, кого пригласить, то есть Гурудев, конечно же, обладает этим трансцендентным могуществом. И эта сила, она может войти в сердце ученика и дать знания, как поступать. То есть дивья сури означает саду гуру вайшнава. Вчера я вам объяснил шлоку во второй половине дня Нилачали Махапрабху. Там
И там тоже вот это слово встречается, сурайо. И я вам сказал, что это не полубоги здесь имеется в виду, но те, кто обладает трансцендентным видением, кто могут видеть, кто может видеть прошлое, настоящее, будущее. Гуру Вайшнавы, они могут зайти в мое сердце и оттуда мной управлять. Это Сиддханта Вичар. Чистые преданные обладают трансцендентными качествами. Это случается автоматически. А те, кто не преданные, те, кто не практикуют преданное служение, как мы можем ожидать в них трансцендентные качества? Они демоны, у них демонические качества, они материалисты, внутри них не могут быть трансцендентных качеств. Внешне может показаться, что Шрила Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж обладает хорошими такими качествами, а у нас в деревне есть один пожилой человек, и у него такие же качества. И если вы так скажете, то вы будете наказаны, потому что это неправильно. Кажется иногда, что некоторые качества вайшнавов, они похожи на качества материалистов. Но будьте уверены, что это не то же самое, потому что качества вайшнавов, они трансцендентные, а качества материалистов, их качества, они материальный. Может быть, на внешнем уровне кажется одно и то же. Но если вы сделаете расчет, учитывая настроение, то это не одно и то же. Качества гуру вайшнавов, они апракрита, материалисты, они обладают материальными качествами. Материальные качества, они принадлежат этому миру, а трансцендентные качества, они из трансцендентного мира, из Вайкунты Джагата. Трансцендентные качества снисходят из Вайкунтхи. Как мы можем ожидать, что по милости Майи кто-то обладает трансцендентными качествами? Мы должны помнить, что только Шудда Гуру Вайшнава обладает духовными качествами, трансцендентными качествами. В шастрах написано, что в преданном Кришне появляются все качества Кришны. Все качества Кришны, они переходят в сердце его преданного автоматически. Но все качества здесь не имеется в виду, что преданные могут создавать миры материальные, то есть такое качество, таким качеством они не обладают. Также преданные не могут совершать расалилу, то есть они получают все качества Кришны, но это не означает, но это значит, что есть некоторые особенные качества, которые принадлежат только Кришне. Вену Мадури, Рупа Мадури, Лила Мадури, Гуна Мадури. Это особые качества Кришны. Они зарезервированы только для Кришны. Даже Нараяна и другие аватары, они не обладают этими качествами. У Кришны есть очень особенные качества. Нараяна, Рамачандра, Вараха, они не обладают этими качествами. Это эксклюзивные качества Кришны. В любом случае, обусловленные души, могут получить особенные качества Кришны. Кришна, он полный. Но капля за каплей мы можем ожидать все качества, таким образом они перейдут в сердце преданных. Но Кришна, он полный. Также гуру Вайшнава, они полные. Но Кришна обладает каким-то качеством, и он обладает им
по максимуму. Есть шесть качеств Кришны. И эти качества, они полные, но также Гуру Вайшнава могут получить эти качества. И в соответствии с их настроением, это тоже будет полным. То есть их качества, они тоже полные. Гуру Вайшнавы, они вас будут всегда наставлять правильным образом. Вчера преданные меня попросили объяснить, как все эти личности, как именно, какую именно садусангу они совершили, как... Как они получили Кришну? Как они получили бхакти? То есть вы мне задали такой вопрос. И для начала я хотел бы сказать, что сначала список начинается с Вритрасура, Траштанандан. Вы должны понять, кто такой Вритрасур. Если вы не знаете причину его появления, тогда вы не разберетесь в этой лиле, в этой жизни. Он принял на себя роль демона Вритрасур, но в прошлой жизни он был Читракету Раджа. Это был очень могущественный король, самый могущественный. Он управлял семью континентами, был очень могущественный. И по милости Санкаршана он развил такое могущество, и он мог увидеть все, что даже скрыто от наших глаз. Гандхарва Адипати. Он получил пост, стал контролировать гандхарвов, управлять гандхарвами. Однажды Читракетру Раджа, он был... В общем, он почувствовал себя очень... Он расстроился очень сильно, был, загрустил. И Ангира Риши, он там пришел к нему и спросил, как ты поживаешь? Ну, все хорошо, но я загрустил, потому что у меня нет детей. И тогда Риши сказал, смотри, в твоей судьбе нет детей, тебя по судьбе не положено заиметь детей. Ты совершил какие-то оскорбления в предыдущих жизнях, какие-то греховные поступки, поэтому в этой жизни тебе не дано детей. И тогда король сказал, по твоей милости обязательно я смогу заиметь ребенка, иначе как же я буду жить, продолжать жить? И тогда Ангира Риши устроил ягью, путреши ягья. В Ведах описываются всякие вот эти яги, совершая которые, можно получить какой-то материальный результат. То есть у кого-то нет детей, они совершают ягью, и потом ребенок рождается в семье. Путрешти ягья. Кто-то хочет попасть на райские планеты. Тоже существуют такие яги. То есть есть разные ритуалы, о которых говорится в Ведах, чтобы удовлетворить различные желания джив, камана, васуна. И Ангира Риши, он устроил ягью, и он предложил параманну. И после того, после предложения параманны, он дал эту параманну королю и сказал, отдай эту параманну своей первой жене, королеве. И тогда жена съела эту параматму, и она забеременела, съела параманну. И тогда в положенное время она родила ребенка,
родила сына. И царь, он просто, король, он сошел с ума. Он настолько был рад и счастлив, что он даже забыл, что он король. Он начал танцевать. Такая ананда, такое счастье. Я, как здорово, я завоевал райские планеты. Но когда Ангира Риши устроил ягью, когда он дал параманну, он сказал одну фразу. Он предсказал кое-что, но король забыл об этом. Ангира Риши сказал: «Раджан, у тебя будет сын, но этот сын, он тебе даст и счастье, и страдания». То есть перед тем, как удалиться, Ангира Риши сказал: «Раджан, несомненно, ты получишь сына, но будь осторожен, он станет причиной твоего счастья и твоего страдания». Но король забыл об этом, и он был поглощен в свое счастье. И в итоге, что случилось, все другие королевы, они заревновали. Первая королева, она родила королю ребенка, и король так, так доволен, и он с ней постоянно время проводит, в общем. И тогда они решили убить этого ребенка. Все жены устроили заговор, и они подмешали яд в молоко. Там были девушки, которые помогали тоже помогали с молоком, в общем. В общем, если правильно поняла, они притворялись, что они любили ребенка, были счастливы тоже, а в итоге, в конечном счете, они отравили ребенка, и ребенок оставил тело. И когда первая королева, она зашла в комнату, она стала звать своего сына: «О, сын мой, поднимайся, поднимайся». Но сын, он не отвечал. И тогда королева увидела, что у него глаза были открыты, он смотрел. Ну, она увидела, что тело было, она почувствовала, что тело было холодным, и она закричала, как сумасшедшая. И она почти что совершила самоубийство. И Кинг, он в это время был занят своими делами королевскими, сидел на троне. И после того, как он узнал все, он тут же ринулся в комнату, корона упала на землю, и он, в общем, побежал. Он бежал, когда к своему сыну, иногда он падал, подскальзывался, потом вставал и снова бежал. И потом он обнаружил, что единственное сокровище его жизни, его сын, оно у него как бы ушло из его жизни. Это единственное сокровище его жизни, по его понятиям. Король, он так рыдал, что земля могла треснуть на две части. И в итоге, что произошло, он рыдал, рыдал. Его поразили такие огромные страдания. И в итоге Ангира Риши вместе с Нараджи Муни, они пришли в это королевство и явились перед королем. Но они были переодеты. То есть король не знал, что это были Нарада Риши, Ангира Риши. И тогда они спросили короля: «О, король, что с тобой случилось? Почему ты сходишь с ума?» И он тогда ответил: «Мой сын оставил тело». «Кто твой сын?» «Вот он лежит, вот тело его». И тогда Нараджи Мараш, он позвал эту душу,
Он сказал этому мальчику: «О, мальчик, почему ты ушел? У тебя такое большое королевство. Ты бы мог здесь так много наслаждаться. Ты бы получил этот трон и был бы таким богатым». И, в общем, душа вернулась в тело ребенка и ответила: «Смотри, мои обязанности здесь закончились. Ту роль, что я должен был здесь прочитать, она закончилась. Теперь мне нужно идти в другое место». Спектакль закончился. Иногда кто-то участвует в представлениях каких-то, кто-то играет роль преступника, кто-то другой играет какую-то другую роль. И после того, как спектакль заканчивается, все снимают одежды, переодеваются, идут домой, усы снимают. И душа сказала: «Мои дела здесь, они подошли к концу, мне нужно теперь направляться в другое место». И тогда Кинг, он после того, как он это все послушал, выслушал, он достиг такого уровня, что он смог взять себя под контроль. «А, это не мой сын, это Атма, которая временно пребывала в теле моего сына». То есть он смог себя взять под контроль. И то же самое произошло в случае с Шривас Пандитом. Я вам рассказал уже эту лилу. Однажды Махапрабху танцевал в доме Шривас Пандита в Шривасангам. И во время киртана единственный сын Шривас Пандита оставил тело. И когда Махапрабху узнал об этом, он очень расстроился. «Как же я оставлю их, моих преданных?» У Шриваса Пандита оставил тело единственный ребенок, а ему все равно, то есть он заботится о том, чтобы меня никто не побеспокоил. И тогда Махапрабху также позвал Дживатму. Он сказал: «Почему ты ушел отсюда?» И тогда Атма вернулась в тело, и сын в тело сына Шривас Пандита. Тогда Дживатма ответила: «Мои игры здесь закончены. Я должен был здесь находиться до этого момента, и сейчас мне нужно отправиться в другое место». В общем, таким образом Читракету Махарадж взял себя под контроль. Не только это, но по милости Нараджи он начал читать особенную мантру «Ом Намо Бхагавате Васудевая». Он получил эту мантру от Нараджи Махараджи. В течение 7 дней ему удалось достичь совершенства. В процессе воспевания он развил такое могущество, вы не знаете. В пространстве столько много всего находится, но мы не можем их видеть. Махапуруш, Гуру Варга, Риши Муни могут присутствовать здесь в тонкой форме. Мы не можем их увидеть, они невидимы. И то же самое сказал один из наших гуруварги, Сагар Махарадж. Прабхупада его отправил однажды проповедовать куда-то, но он не умел разговаривать как положено. То есть Прабхупада его отправил на проповедовать, но он не знал, как говорить. И однажды в Миднапуре вечером там собралась ассамблея, и все стали говорить харикатху. И в конечном итоге очередь дошла до него, и он был самым последним саду. И он начал говорить харикатху. И когда он начал говорить, постепенно все люди стали подниматься и уходить. И в конечном итоге никого не осталось. И тогда севака сказал: «Махарадж, смотри, все ушли. Может, ты остановишься уже?» И Сагар Махарадж сказал: «Кто тебе сказал, что здесь нет никого? Я вижу столько много дживатм здесь. Они слушают». И то же самое случилось со Шрилой Свами Махараджем. Однажды один богатый человек, он организовал большую ассамблею, он арендовал большой зал, и там был этот человек, и никто не пришел. И там этот зал был арендован за большие деньги, и Свами Махарадж начал говорить харикатху, и ученик, он выразил свое сожаление: «О, Гурудев, мне грустно, мне
Я пригласил всех, но никто не пришел. И тогда сам Махарадж ответил: «Гуру Варга здесь присутствует, и здесь много дживатм в тонкой форме. То есть нам это, то есть неважно, кто присутствует физически, кто нас слушает, кого мы видим». В итоге Читракету Махарадж, он стал управлять гандарвами, он стал настолько могущественным. И однажды он двигался, путешествовал на своем Абимане, как называется, на корабле. И там был Шанкар Бхагаван, он давал Харикатху. И Деви Парвати Ма, она сидела на его колене. Шанкар Бхагаван, он давал Харикатху, наставлял Ришимуни, а Парвати сидела у него на коленях. И Читракету Раджа, он пролетал недалеке оттуда, и он засмеялся из воздуха. Посмотрите, это Джагадгуру. Шанкар — это Джагадгуру. Он ачарья, но он сидит со своей женой и дает наставление, что же люди, чему же люди научатся от него. Он пошутил таким образом. Но Парвати, после того, как она услышала это комментарий, она разозлилась. Шанкар Бхагаван не разозлился. Шанкар Бхагаван, он был спокоен. Он нисколько не разозлился. Он знает, может быть, он шутит. Но Парвати, она вышла из себя. Ты Брахма и все остальные, они не оставили, но они не сделали такого замечания, а ты единственный, кто позволил себе это так прокомментировать. Поэтому я тебя даю неблагословение. В общем, она его прокляла, дала. Прокляла, что ты родишься в семье демонов. И тогда Читракету Махарадж, он спустился на землю и сказал: «Я не явился перед тобой, чтобы предложить тебе поклоны и попросить тебя аннулировать твое проклятие. Может быть, это желание Бхагавана». А Шанкар Бхагаван, он нисколько не возмутился. Он понял, что: «О, мой духовный брат, он шутит со мной». Почему духовный брат? Потому что оба они ученики Санкаршина. Нараджи Махарадж дал какие-то мантры, но Санкаршин также был гуру Читракету Махараджа и Шанкар Бхагавана. И наш Мадхвачарья, внешне у него был один гуру, но также он получил мантры от Вьясадева напрямую. Вьясадев Госвами, когда Мадхвачарья отправился на Вьясагуфу в Гималайи, он получил там знания от него. Шикша-гуру, Дикша-гуру, в общем, Читракету Махарадж получил милость Санкаршином. И Шанкар Бхагаван, он понял, мой духовный брат, он всего лишь пошутил, но Деви, она приняла все всерьез. И таким образом, из-за проклятия Парвати, Читракету Махарадж, он в следующей жизни стал демоном. И его имя было Вритрасур. Вритрасур. Vritasur actually according to cards. According to cards is taking bath of Vritrasur. Vritrasur, это в прошлой жизни он был преданным, но он родился в теле демона из-за проклятия Парвати. И благодаря своим предыдущим самскарам он продолжил быть преданным. То есть внешне он стал демоном, но он обо всем помнил. Он, это все было благодаря общению с Нараджи, с Ангири Риши, с Санкаршином. То есть все это было не забыто. Поэтому в этой жизни, когда он стал Вритрасуром, он получил особую милость. Перед тем, как оставить свое тело, он вспомнил Бхагавана.
«Я хочу увидеть твои лотосные стопы». Он предлагал такие молитвы на поле сражения. А Индра, он просто изумился, когда он увидел поведение и поступки Вритрасура. Индра сказал: «Я знаю, что ты демон, но откуда у тебя дивья-гьяна? Ты демон. Как тебе удалось получить дивья-гьяну? Что, я слышу, какие слова ты произносишь. Я хочу увидеть твои лотосные стопы». То есть Вритрасура, он сохранил настроение преданного. Я вам кратенько расскажу, потому что в подробностях это невозможно. Каяду Нандан, я вам уже о нем рассказал, это Прахлад Махарадж. Он получил знания от Нараджи Махараджа, когда он был в утробе матери. Бхагават-таттва-вигьяна, после того, как Прахлад Махарадж прослушал весь Бхагаватам, несмотря на то, что Прахлад Махарадж, он вечный спутник, тем не менее, внешне у Прахлада Махараджа не было гуру, Парикшит Махарадж. То есть Парикшит Махарадж, он прослушал весь Бхагаватам. Но внешне у него не было гуру, он не принял прибежище у какого-либо гуру, но он получил дивья-гьяну, то есть гуру его стал Шукадев Госвами. И Прабхупада... Кто-то спросил Прабхупаду: «В жизни Парикшит Махараджа мы не слышали о никаком гуру в жизни Парикшит Махараджа». И тогда Прабхупада спросил: «А что вы подразумеваете под дикшей? Когда человек не получил дивья-гьяну, даже если он внешне взял, получил инициацию, например, кто-то получил инициацию 40 лет назад, но у него нет дивья-гьяны, тогда его дикша, она бесполезная». Я много раз затрагивал эти темы. Бхагават парампара, гуру парампара, мантра парампара. А посредством дикши мы получаем дивья-гьяну. То есть зачем нужна дикша? Посредством дикши мы получаем бхагават-таттва-вигьяну. И благодаря дикше парампаре существуют две парампары. Одна — это мантра-парампара, то есть где все связаны мантрами предыдущие. То есть все мантра-парампара, они должны быть бхагават-парампара. То есть бхагават-парампара — это та парампара, по которой переходит знание о Бхагаване, и настроение служения передается, и реализации. То есть все мантра-парампары, они должны быть бхагават-парампары. Но Бхагават-парампара, она не всегда является мантра-парампарой. То есть, когда мы говорим о понятии Бхагават-парампара, мы знаем, что не всегда все звенья цепочки связаны мантрами между собой. То есть тут идет речь о передаче дивья-гьяны. То есть Прабхупада объяснил вот эти два понятия — мантра-парампара и Бхагават-парампара. Как прийти к гармонии. Мантра парампара, она может влиться в Бхагават парампару, если там какие-то были прерывы. Но Бхагават парампара, она сама по себе уже в порядке. Там поток непрерывно течет Бхагават таттва вигьяны. Прахлад Махарадж или Парикшит Махарадж, может быть, имеется в виду здесь Парикшит Махарадж. То есть он получил мантры, он получил дивья-гьяну. В общем, то же самое, что в случае Прахлад Махарадж. Прахлад Махарадж получил знания, когда он был в утробе матери. Вишвапарва его отнесли в лес. Его мать отнесла в лес. И Ришимуни, они стали о нем заботиться. И в итоге... Он
получил гьяну. Бали Махарадж, он был великим преданным. Бали Махарадж — это лидер одного процесса бхакти, вида бхакти, атмани-ведана. Парикшит Махарадж — это ачарья слушания, Шраван Сукадева Госвами, он ачарья киртана. Прахлад — это ачарья смарана бхакти. И Бали Махарадж — это ачарья атмани-ведана бхакти. Он полностью предложил всего себя Гуру Вайшнавам Бхагаванам без какого-либо следа личного, без каких-то личных интересов. Бали Махарадж, он предложил самого себя, даже свое тело, то есть двумя шагами. Ваман Махарадж, он забрал все, что только существовало в мире, и ему некуда было поставить свою ногу, чтобы сделать, совершить третий шаг. И тогда Бали Махарадж, он предложил поставить стопу на свою, на свою голову. Значение дхармапати, целомудренной жены, это та женщина, которая может помочь своему мужу в преданном служении. И жена посоветовала Бали Махараджа, почему бы тебе не предложить свою голову, чтобы Ваманджи Бхагаван, чтобы он поставил свою ногу тебе на голову и таким образом совершил третий шаг. Бали Махарадж — это великий король. Он получил контроль над тремя мирами. И сейчас Ваманджи Махарадж забрал у него все. У него ничего не осталось. И у него не осталось ничего, чтобы он мог назвать своим, собственным. И даже свое тело он отдал. Бали Махарадж — это... Бали Махарадж принял своим гуру Прахлада Махараджа, своего деда. Бали Махарадж получил все знания от Прахлад Махараджа. Банрадж, я вам уже об этом рассказал, снова я не могу это рассказать. Было великое сражение между Кришной и Банраджем. И Банраджа получил благословение Шанкар Бхагавана. И в итоге на поле сражения Кришна отрезал ему все руки, он оставил только четыре руки. И в тот момент он получил общение Шанкар Бхагавана по-настоящему. Вы можете сказать, но он и до этого с ним общался. Когда Шанкар Бхагаван, будучи великим преданным Вайшнаванам Яташамбу, стал предлагать молитвы Кришне, «О Прабу, я уже пообещал ему, пожалуйста, не убивай его». Я ему пообещал, что, что он пообещал ему безопасность, не убивай его. И Прабху ответил, смотри, я не собираюсь его убивать в любом случае. Я только всего лишь отрезал его руки, чтобы он отказался от своего ложного эго. Потому что я уже пообещал, что я не могу убить никого в династии Прахлад Махараджа. Я уже пообещал, они могут делать, что хотят, но я не убью никого. И в тот самый момент Банраджа увидел Кришну,
И каким образом его Иштадевата, то есть Шанкар Бхагаван, он взмолился Кришне. В тот момент только он что-то понял. Прям как в случае Аджамилы. Аджамил получил сатсангу, совершил сатсангу. Каким образом? В течение своей жизни он не совершал сатсангу. И когда он увидел Ямадутов, он закричал Нараяна, он позвал своего сына. И в момент смерти Ямарадж, он отправил Ямадутов, своих слуг, приведите мне Аджамилу сюда, я накажу его. И когда его посланники, Ямадуты, они явились, Аджамила, увидев их, он очень испугался, они были очень страшные, и он испугался и закричал «Нараяна!». И он на самом деле звал своего сына. И тут же появились Вайкунта Паршады. И Вайкунта Паршады остановили Ямадутов. Они сказали: «Остановитесь, вы не можете его сейчас забрать». «Как мы не можем? Это грешник, он совершил столько много грехов». «Да, мы знаем, но вы не знаете ничего о дхарме». Ямарадж Махарадж — это наш лидер, он нас наставил привести Аджамилу ему. Ты не можешь нас от этого остановить. Но Вайкунта Паршады сказали, но он же произнес имя Нараяны. И тогда Ямадуты сказали, и что из того? И Вишнудуты сказали, те, кто произносит имя Нараяны, Нараяна, у вас нет никаких прав над того человека, кто произносит имя Нараяны. Он уже произнес Нараяна. И наши комментаторы, они объясняют, что на самом деле он позвал своего сына. Каким-то образом он произнес Намабасу. Он хотел позвать своего сына, но он произнес Намабас. Подобие святого имени. И при помощи Намабаса он освободился. Вишнудуты, они остановили Ямадутов, они сказали, вы не можете его забрать с собой. И в тот самый момент Аджамил, он увидел Вишнудутов и Ямадутов, они говорили Харикатху, Вайкунта Паршады, они преданные. Они из Вайкунти, они живут на Вайкунте, это спутники Бхагавана. То есть они говорили о чем-то, и Аджамил услышал славу Харинамы. Он услышал славу Харинамы из их лотосных уст. И тогда он пришел в себя. И Аджамил, он освободился, он получил освобождение от Майи. И потом, впоследствии, он стал совершать баджан. Он оставил свою семью и отправился в Сахасрадару, а в одно место в Харидваре, Лакшманджола. И там он стал совершать баджан, после чего он достиг совершенства. Вот почему в Бхагаватам написано, Аджамил также попал на Вайкунту, но неужели он это сделал без баджана? Нет, конечно же, ему пришлось совершать баджан. Сначала он освободился от майи, а потом он стал совершать баджан. Майдану. Вишвапарва, я вам уже о нем рассказал. Он получил общение Ришимуни. Бали Махарадж получил общение Прахлад Махараджа. Банрадж. Он был таким опасным. У него было очень много ложного эго. Но он услышал разговор Шанкар Бхагавана и Кришны, молитвы Шанкар Бхагавана и понял что-то. Майдана — это инженер, который построил дворец Панча Пандавов в Индрапрасте. Наш Вишвакарма, он тоже техник, инженер. Вишвакарма, он самый известный инженер на райских планетах.
все, что нужно построить, Вишвакарма, он способен построить все, что угодно. Но вот этот вот демон Майданов, он еще более квалифицирован. То, что Вишвакарме не по зубам, это может сделать Майданов. Поверьте, наш Брихаспати — это гуру полубогов. Брихаспати, он великий пандит. И позже я вам об этом тоже расскажу в Нилачали Махапрабху, в обсуждении Нилачали Махапрабху. Но то знание, которым обладает Шукрачарья, кто является гуру демонов, у него есть знание, с помощью которого он может оживить мертвецов. Он знает вот эту мантру. А Брихаспати, у него нет такого знания. Он не может это сделать. Шукрачарья — это гуру демонов. Но у него есть особая сила, который не обладает Брихаспати. Когда асуры погибают, Шукрачарья оживляет их при помощи этой мантры. И этой мантры не обладает Брихаспати. И Брихаспати, он решил отправить своего собственного сына Кача. Его сын, единственный сын, зовется Кача. И он отправил Кача к Шукрачарье, чтобы получить это знание. Брихаспати его отправил, Кача отправился к Шукрачарье, чтобы служить Шукрачарье, чтобы получить это знание. Там большая, это длинная история. Дочь Шукрачарье захотела выйти замуж за Кача, и этот Кач сказал: «Я полубог, а ты демон». То есть там много проблем случилось. Материальный мир, он постоянно наполнен проблемами. Это могут быть райские планеты, это может быть наша планета Земля, нижние планеты или верхние планеты. То есть все везде сражаются. Только преданные могут быть поистине счастливыми. Мы думаем, о, Индра, он счастлив, он наслаждается своим царством. Никто не счастлив в материальном мире. И я вам объясню это, об этом попозже. Все, обо всем сразу не объяснишь, это невозможно. Только гуру вайшнавы счастливы по-настоящему. Даже когда внешне они являют лилы болезни. И я видел это своими глазами. Даже в момент оставления тела, например, вайшнав, он являет лилу болезни. Тем не менее, он счастлив. И я это видел своими глазами. В жизни Гуру Махараджа, Шанта Госвами Махараджа, Сатья Говинды Махараджа, Бхактивалбтирта Госвами Махараджа. Ваман Госвами Махарадж. Это странно. Кешава Госвами Махарадж. Вы не можете поверить в это. Даже в момент смерти я служил Говинда Махараджу, и в его последний момент он был без одежды, он лежал на кровати, и тогда я спросил: «Махарадж, тебе больно? Есть проблема у тебя какая-то?» И Махарадж сказал: «Нет». В момент смерти Рагав Чайтанья Прабху из Южной Индии, это ученик Прабхупады, он оставил тело в Гопинатгире, где я совершал баджан многократно, там я совершил много врат, и после чего люди устроили разные политические заговоры, что я там не смог оставаться, я не смог больше там совершать свои враты. Я там совершил много врат в течение месяца, но люди там так все устроили, что я больше не смог там оставаться. Это желание Бхагавана. В период коронавируса Now,
В общем, Матаджи пожертвовала сколько-то денег, потом другие преданные пожертвовали тоже деньги. Я написал, ответил Матаджи, зачем ты мне послал эти деньги? И она ответила, я тебе посылаю, потому что Бхагаван меня на это вдохновил. Она слышала Харикатху в Чайтанья Гаудимат много лет назад. В общем, по вдохновению Нитьянанды она мне послала деньги. То есть если кто-то, вот те люди, они, ну, можно сказать, выдворили меня, а потом Бхагаван организовал мне другое место. Майданов — это большой, великий техник. Он даже не может сравниться с Вишвакармой. Вишвакарма не обладает этой технологией. За одну ночь Вишвакарма построил дворец в Двараке за одну ночь. Вы слышали о Двараке, куда Кришна уехал? И он построил дворец в океане за одну ночь. Я там был 35-40 лет назад, я был очень юн. Я побывал там. Вам нужно будет на лодке плыть. И там находится дворец Кришны. Конечно же, сейчас под воду что-то ушло, после чего они там реконструировали. Смотрите, Вишвакарма построил в воде дворец за одну ночь. За одну ночь. Тем не менее, Майданов, он еще более большой специалист. Он обладает такой технологией. Вишвакарма не обладает такой технологией. Майданов, когда он строил дворец в Индрапрастхе, Хастинапур — это старое царство. Я там тоже бывал, побывал много лет назад. Я побывал во многих местах в Гималаях. Вы можете даже испугаться. Я побывал в таких местах в Гималаях. Я не... У меня нет... Как сказать? Я не те, кто забирается в горы. Я падал несколько раз, но Гурудев меня каким-то образом спас. Если кто-то падает из тех мест, там потом не найти этого человека. Но каким-то образом Гурудев меня спас. То есть в горах я был где-то в опасных местах. То есть я не скалолаз. Вы были в Кедарнатхе? И там храм, который находится, он был построен Панчапандавами. Там находится Шив Мандир, построенный Бхимсеной, Юдиштирой, Арджуной. И этот храм, он до сих пор находится там, храм Шанкар Бхагавана. Как это возможно? 15-20 лет назад случилось какое-то бедствие природное, но этот храм, он перенес все это. Все было в округе разрушено. Все было разрушено, но остался только этот храм. Один преданный из какой страны? Из Голландии. Пурушоттам и тот преданный Янь. Еще там был один преданный. И вот тот преданный, он со мной поехал на Харикатху в Сундарван, в лес Сундарван. И тот преданный, он был в том году в этой местности, где случилось вот это вот
природное явление, и там много народа погибло, но он выжил, Бхагаван спас его. Смотрите, такая технология. Я был в храме Ямуна Деви. Кто может построить этот храм? Вы даже зайти туда не сможете. Как было возможно построить Ямуна Мандир? Это там источник находится, Ямуна Деви. Там один йоги живет, и он последние 45 лет, он занимается йогой, там у него волосы спутанные на голове. В общем, некоторые люди, ну или демоны, полубоги, обладают такими технологиями. Китайская стена — это тоже очень такая вещь особенная. Кто это построил? Столько много километров. Это странное сооружение. Майданов, когда он занимался постройкой дворца в Индрапрасте, он получил общение панчапандов. Они преданы, поэтому он изменил свое сознание. Вибишна, он получил общение Хануман Махараджа, Сугривы. Сугрив получил общение Лакшмана. Когда Лакшман искал Ситу, Лакшмана и Рамачандра, они искали Ситу в разных местах, они хотели получить какие-то найти какие-то следы Сита-деви, то есть где она. И в итоге они нашли какие-то знаки. И я также вам рассказал о охотнике, о жестоком охотнике, который получил общение Нараджи Махараджа. Кубджа, она также получила общение Нараджи Махараджа. Кто-то спросил, как Кубджа достигла успеха. Кубджа в предыдущей жизни получила общение Нараджи Махараджа, и по этой причине она получила милость Бхагавана. Она согласилась нанести чандан на тело Кришны, украсить его тело. И когда Кришна назвал ее сладкой, красивой женщиной, она расплакалась. «Ты шутишь со мной? Я горбатая. Ты шутишь? Ты мне прям... Ты расстраиваешь меня? Нет, я с тобой не шучу, потому что я имею в виду твое сердце. Твое сердце такое сладостное. Вот почему ты нанесла чандан на нас, на меня, на Балараму. И я тебя благословляю». И тогда Кришна, он ее выпрямил. Он взял ее за подбородок и выпрямил. Она стала красивой женщиной. И тогда Кришна, он собрался уходить, и она не хотела его отпускать. «Я хочу получить твое общение». И Кришна сказал: «Хорошо. Одним прекрасным днем я исполню твое желание». Существуют разные виды рати. Самартха рати означает влечение, чистая любовь к Кришне. Гопи, они обладают самартха рати. Саманджа сароти — это своего рода баланс, то есть там есть любовь и есть желание личное. То есть Кубджа, она относится к этой категории, но в любом случае она получила милость. Она хотела получить общение Кришны. Не поймите неправильно, если вы поймете эти все вещи неправильным образом, вы погибнете, ваш баджан будет уничтожен. Вам нужно понять следующее. Кришна — это верховный герой.
он полностью отречен. Он обладает полной вайрагией, бесконечной вайрагией. Кришна, он наслаждается по причине того, что он обладает бесконечной вайрагией. Вот почему это наслаждение, оно на него никак не может повлиять. Вчера на Бенгале я сказал о том, что Могини-рупа, Могини-аватар, Шанкар-бхагаван, он Камджей, он победил Каму. Никто не может его доставить, никто не может доставить ему проблем. Но увидев Могини-мурти, он почувствовал какие-то реакции, он захотел ее обнять. И тогда Бхагаван, он явил себя из аватара Могини. И спросил: «О, Шанкар, что происходит? Ты же Мритюр Джаи, ты победил смерть, и Кам Джаи, ты победил Каму». Поэтому даже сам Шанкар Бхагаван, он не может бросить вызов Майи Бхагавана. И вчера на Бенгале я сказал о том, что... Я сказал следующее. Посмотрите, у Кришны было 16 108 цариц. И каждая из них, она была равна Могини Аватару. Когда, если вы посмотрите на Могини Аватара, вы сойдете с ума. Но как же было возможно Кришне поддерживать семейную жизнь с каждой из них? У него было столько много дворцов. Каждая его царица, она жила в отдельном дворце. Кришна жил с Рукмини, и в тот же самый момент он жил с Сатьявамой. То есть он находился в одно и то же время с Джамбавати, Лакшманой, то есть со всеми. Но Кришна был один, но он был повсюду, во всех дворцах. Нараджи Мараш, он увидел это чудо. Нараджи Мараш захотел посмотреть, как Бхагаван ведет свою семейную жизнь. И тогда Нараджи Мараш явился в Двараку и вошел во дворец Рукмини. И он увидел, что Бхагаван Шри Кришна, он ей в этот момент дарил цветок Париджат. И далее Нараджи Мараш отправился во дворец Сатьябамы. И там он увидел, как Кришна с ней разговаривает на какие-то личные темы. Далее он отправился к Джамбавати, и там Кришна был с ребенком с маленьких на коленках. И где-то ребенок лежал в койке, где-то Кришна говорил с ришимунями, где-то он совершал ягью. Кришна был один и тот же. Там он совершал ягью, там он заботился о ребенке. Как же это возможно? Нараджи просто сошел с ума, когда все это увидел. Тот же самый Кришна. Вы не можете сказать, что это не тот же самый Кришна. Прям как в Расалиле. В Расалиле было 100 крор гопик. Крор — это 10 миллионов. И, то есть миллиард гопи. И Кришна, он был, то есть между двумя гопи находился Кришна. И если вы скажете, что это был не Кришна, не, то это неправильное понимание. То есть везде был Кришна, сам Кришна. Когда Кардамуни хотел играть с Девахути, это отдельный разговор, потому что он посредством йоги явил себя в нескольких формах. Это совершенно другой разговор. Но в Расалиле был сам Кришна. И это возможно только в случае Кришны. Сегодня нет времени больше. Простите меня. Манорате на сато дхавато вахи ванчака кудрусики пасенбхави патитан павани бхо вишнабхью нама.